Давай. Кому ты кидаешь, Вика? Молодец. Чей, давай, лови. Самый. Давай. Молодец. Я уже got it. Oh, he got it. Давай. Подними и Ручки. кидай. Ручками кидай. Давай, вот так, кидай. Вот так, вот. Ой, молодец. Don't. Эй. No. Да что ты? Ай, Наташа, свою. Наташ, не кидай, а ручками давай. Наташ, your mom tonight, come. Hey, don't stop me a gum. Бабушка Вера, какая она красивая. А вот что? Ага, делитесь, как кто много собрал, поделитесь все деда. Самуил собрал? Да. Да. Ищите еще, ищите. Даша, что ты получила? Всем хватило? Покажи. Anybody got a bubble gum? Так, Наташа, иди. Оу. Наташа, садись сюда. Дети, берем. Знаешь, что брала? I saw you. Мама, на! Вика. Сейчас, доченька, мне надо в полете. Пойди положи вот там возле девочки. Полосочки. Наташ, давай мне в карман, если хочешь. Давай. Давай. Вика, бери. Ты говоришь. Сюда. Зуб. Все сюда. Все. Тима. Берите за руку, Дима. Наташа, садись. Садись. Нет, туда не надо. Как на Наташины именины испекли мы каравай. Вот такой решили. Вот такой. Вот такой. Как на Наташины Кипит? именины испекли мы Я посолила уже. вот такой вышины, вот такой ежины, вот такой ужин, вот такой ширины. Хлопаем. Выбирай, кого хочешь. Меня. This candy. Выбирай. Давай. Давай. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Natasha. Happy birthday to you. Филипп, вы пели? Ты пел? Да. Спасибо, что ты меня благословил 7 лет. Благослови Садитесь, кушайте торт. Все здесь почти. А что это такое? это тетя, кажется. Ай. Что это? Покажи. Chandelier. Chandelier is light. Это надо самой сделать и что-то и повесить куда-то. Надо собрать и повесить. Это от кого? Тетя. Это от тети Ани? Или от тети Лили? Это тетя Аня. Да? Да, с папой тетя Лили. Да? Ага. Ну все, давай. Долго будешь рассматривать потом. Ложи на лапку. На лапку ложи. Где тетя Аня? Oh, wow. It matches with her shirt. Спасибо, тетя Аня. That's what that's like.
And еще за... Это мне. На всякий случай, это вдруг неправильно. Вик, Наташ, давай потом больше... А, ты прочитай еще открыточку. А, давай. Дорогая Наташенька, поздравляем с рождением. Будем послушны своим родителям. Примером для бабушки. Викули. Для бабушки. Тоже Таня, Дима, Молодец, Наташа, я трудно написала. Да. Фамилия музыкальная. А ну покажи. Вау. So fancy, I like that. It's kind of curly. Мама богатая. You're the bank. I'm the bank. It's okay. Ладно, давай, доставай, что там следующее. Теперь бабушкино пожелание читай. Дорогая Наташенька, твой имя. Читай. Yes, you can. You can do it. Yes, you can. Твое имя Давай, помогу. Дорогой нашей Наташеньки, да? Твое имя напоминает мне мне имя моей бабушки, матери моего папы, Миши. Миши. Бабушка Таня. Бабушка. Ну, там внутри еще пожелание в открытке. Это она просто так написала, наверное. О, вот видишь. Вика еще не одевала. Наташа говорит, если бы у меня такое было, я уже его одела бы. Говорит. Ну, мы теперь будем вместе. Наташа. Положи в коробку. Хорошо, положи в коробку. Давай, читай. Читай открытку бабушкину. Бабушкину, прочитай открытку. Давай, читай, ты можешь. Если тетя Анина за корлючки прочитала. Дорогая Наташенька, поздравляем тебя с днем рождения. Да благословит тебя Господь и да сохранит. Желаем тебе расти, прославлять Господа, жить с ним в страхе и Трепетно. трепете, Благоговение, чтобы твои желания... твои желания. О, там длинное пожелание, это точно. Ладно, мы дома почитаем. Там на 2 страницы бабушки. Да. О, какая doll. Porcelain doll. У тебя где-то была одна, не знаю, но вы ее разбили одну. Вот это да. Это от кого? Это тетя Лина. Юбочка. Покажите. На 6 лет? Одна кофточка. Да. Надеюсь. Почему-то все думают, что Наташа еще 6 лет. Ой-ой-ой. Тетя Оля тоже на 6 лет подарила. Все, скажи, что нужно сказать? Спасибо. Вау. И